Діловий світ змістовна Україна у рамках проєкту Діалог, який спільно реалізують Асоціація міст України та Агентство Сполучених Штатів Америки з міжнародного розвитку, ми створили цикл програм про місцеве самоврядування. Сьогодні завітаємо до Нікополя у Дніпропетровську область. В українських містах починають запроваджувати проекти соціального транспорту. Одне з перших міст, де цю ідею реалізували Нікополь. Там міська влада значну увагу приділяє саме соціальним потребам своїх мешканців. Зараз тут курсують сім нових німецьких автобусів. Ціна проїзду в них вдвічі менша ніж у звичайних. Замість 2 гривень 50 копійок усього гривня 25. Проект реалізували виключно за рахунок інвестицій. В наш город получилось привлечь инвестора, который дал возможность жителям нашего города ездить на высококомфортабельных автобусах, которые приспособлены для людей с ограниченными физическими возможностями и по более чем доступной цене. Запровадили в місті і спеціальну програму Нікополь місто дитинства у минулому році встановили 50 дитячих майданчиків. У цьому за планом ще 100. на будівництво виділили вже більше ніж мільйон гривень. Ці майданчики дитячі будуть е, поставлені не тільки в. Е, Багатоквартирних при багатоквартирних будинках ну а так, також при в, в, в приватному секторі. Тобто в кожному кварталі буде по одній. Планується по одній по одному майданчику. майданчик гордість міста психолого, лікувальний оздоровчий центр. Здебільшого тут перебувають діти з проблемами серцево-судинної та дихальної систем. Для одужання останніх тут є соляна шахта. Є масажний кабінет, є басейн, який діє взимку, і дітки можуть там загартовуватися. Ми дуже хочемо і намагаємося в місті створити декілька таких центрів, тому що це дуже важливо для наших майбутніх громадян. Через збільшення кількості дітей в Нікополі кожного року відкривають нові групи в дитячих садочках. Крім того, за два роки провели й капітальні ремонти в дошкільних закладах міста. І в продовження теми ексклюзивне інтерв'ю з нікопольським міським головою Русланом Токарем. Доброго дня, Руслан Івановичу. Дякуємо, що погодились на інтерв'ю. Перше питання: питання, яке завжди актуальне – забезпечення житлом. Що робиться у місті для покращення житлових умов городян? Ми всі знаємо, що, навіть, по всій практично по всій території України за останні 20 лет, к сожалению, после розпаду Соєцького Союзу, строїтельство нового жилья насутствує. Тобто, центральний мегаполіс це Київ, Дніпропетровськ, Одеса, да. Там є. там есть рынок, там есть ценовая какая-то категория, которая может себе позволить там, покупку нового жилья. А что касается даже городов областного подчинения, проблема существует. И как бы она не обошла и город Никополь в целом. За 20, 21 год в городе не построено ни одного нового дома высотного. Я очень рад сообщить, что сегодня, на сегодняшний день начата программа строительства новых домов своеобразные условия у Никополя. Да, это сложные просадочные грунты. С учетом этого идет строительство. В ближайший месяц мы начнем строительство первого дома. Первого дома, 48-квартирного дома, кирпичного, четырехэтажного. Это как раз для нашей местности самый подходящий вариант. И он будет строиться в центральной части города. По генеральному плану развития территории, вот здесь прямо напротив нашего исполкома, еще в советские времена планировался снос частного сектора, здесь остатки еще есть и должна быть разбита центральная аллея, площадь и аллея, то, я думаю, до конца года будет заложено еще два дома и из этой же проектной серии. Наш, это мы специально для себя, наш Никопольский филиал Днепропетровского проектного института разработал этот проект. Мы его согласовали. Это типовые, под наши, хочу повториться, условия технические. И мы здесь начинаем строить первый квартал. То есть, я думаю, до конца года Один будинок ми здадім, і ще два заложимо, і того ми будемо мати порядка 150 квартир. Якими ще програмами опікується міська влада для покращення добробуту та громадської безпеки мешканців Нікополя? Задача власті одна, соціальна. Да? У нас сьогодні питання, скажімо, финансовой прибыльности для государства они как бы второстепенны, да. Мы понимаем, что должен быть позитивный баланс финансовый баланс в городе, мы должны жить по своим средствам, мы должны четко это планировать. Но вопрос задача сегодня любую инфраструктуру коммерческую употреблять максимально в социальных направлениях. Ну что касается города, понимая все вопросы, у нас сегодня запущен социальный транспорт. Да, вопрос э, и без э, какого-либо участия города. Ни копейки денег мы не потратили. Да, мы взяли коммерческое предприятие. Да, взяли Ника Пальчанина, который как бы, добился каких-то финансовых результатов самостоятельно. Мы дошли, э, пришли к согласию о том, что этот человек финансирует приобретение авто, авто, автобусов, которые были куплены в Германии. Большие вместимости. И вот принцип Советского Союза. Раз в 20 минут идет э, так называемый социальный льготный автобус. Проезд гривна 25%. Город финансово помогает при необходимости вот эту финансовую составляющую, если нужно. Есть государственная дотация, которая, к сожалению, там 7-8 ездок пенсионеров в месяц. Вот эта дотация будет передаваться. Во всем остальном, но сам автобус для всех категорий населения гривна 25. Что касается сегодня ремонта домов, крыш, то есть проблема коммунальные, это крыши, которые 20-25 лет люди ходили, жаловались. Это канализация, это выпуска внутриквартальные, да, которые это проблема, их уже просто не существует, происходит деформация домов. То есть у нас стандартно в Никополе на протяжении, там, опять же, этих 15-20 лет в год производилось до 10 ремонтов крыш максимум. И там порядка столько же выпусков, чтобы просто понимали объемы. Да, в прошлом году мы сделали ремонт 200 крыш, более 100 с лишним, капитальный ремонт полностью всего, там, порядка 120-130 крыш, и текущий ремонт крыш, 200 крыш. В городе 800 домов. Ведомо, что Ника казацкой славы, чьи определяется увага сбережения и популяризации историко-культурной спадщины, розвитку туристической инфраструктуры. Все помнит то казацкое прошлое, да, здесь очень много археологических наборов, можно сказать, даже в районе Рженикидзе, опять же, Никопольский район, Скифское царство, Пектораль, то есть очень серьезный исторический край, который этот вопрос тоже нужно развивать. По данному поводу мы разработана была программа перша Гетьманская столица, для... именно для того, чтобы сейчас обратиться к руководству страны, для того, чтобы реализовать эту программу в виде различных культурных, социальных объектов, включения в исторические маршруты. Программа довольно-таки серьезная, с серьезным финансированием около 60 миллионов. Но она э, имеет там как бы свои планы протекания. Но вот вопрос, э, данная программа тоже развивается. Данная программа тоже развивается и в этом направлении мы тоже э, в, в 2011 году приняли активное решение. Сейчас э, все документы по программе Парша Гейтсманской столицы нами уже проголосованы, утверждены на сессии городского совета, переданы в областной совет и получили поддержку Евгения Григорьевича Удода, председатель областного совета, очень позитивно выразился и говорил о поддержке Александр Юрьевич Вилку. для того, чтобы действительно вот Днепропетровщина уникальный край именно и в этом культурном, то есть с точки зрения производства, с точки зрения становления, с точки зрения лидерства экономического Украины, мы сегодня должны быть и лидерами истории, истории Украины, да, вот ее истоков, по крайней, по крайней мере, вот именно казачьего, вот этого периода, с которым, ну, запорожские казаки – это то, что, что узнают весь мир, и мы говорим о Украине, а когда говорим о Украине, поэтому здесь тоже очень серьезная программа, и по этому поводу мы действительно планируем уже, я думаю, в следующем году серьезно приступить к реализации, к реализации строительству тех объектов и вот уже физическое включение, то есть реальный результат, который уже мы ощутим на Никопольщине. Чего дается этот конструктивный диалог из Владой на региональном уровне для вырешения местных пытаний? Проценты на 60 программ, которые реализуются в Никополе, начинают о них говорить в Днепропетровске. Вы знаете, насколько мне легче? Насколько мне легче, когда есть такое плечо. Сегодня все вопросы, опять же, на контроле вот инициативы президента, вот они четко, понятно подходят под проблематику местного, местного самоуправления. Действительно, точечные социальные вопросы. Точечные социальные вопросы. Проблема у нас, да, пенсионеры, да, проблема сегодня их каким-то образом содержать. У нас порядка 40 специалистов, дополнительно соцработников выделяется. У нас дополнительный за счет государственного бюджета. У нас сегодня есть проблематика укладки новых дорог. Дорог в Никополе не было. Мы были такой интересной областью, где люди позвоночники ломали, когда на автобусах ездили на вот этих ухабах. Сегодня есть поддержка финансовая, десятки миллионов, которые мы в этом году тоже мы э, несколько центральных проспектов полностью поменяем дорожное покрытие асфальтное. То есть для них это вещи ну, вообще невообразимы. Сегодня это поддержка из областного бюджета. Сегодня питание детей в четыре раза подняли питание. Для наших детей. Сегодня люди начали, в два, в два с лишним раза поднялось обеспечение по медицинской реформе. Сегодня заходят новые скорые автомобили, да, которые сегодня, это импортные нормальные автомобили. Сегодня идет ремонт и всех амбулаторий семейной медицины у нас. Помощь опять же областного бюджета. То есть нам сегодня настолько комфортно и понятно работать, где э, на частном секторе, вы понимаете, люди оттуда постоянно передвигались по медицинским вопросам в ближайшие э, поликлиники. Помещение выделяет, областной совет передает городу и выделяет деньги на ремонт. Сегодня в частном секторе то, чего не было в Советском Союзе. Это, а это стоит, то, к чему стоит стремиться и на что стоит равняться именно в социальных форматах. Она там сегодня появляется, лечебный комитет, амбулатория. Место и членом Ассоциации Мест Украины, який цього року виповнюється 20 років. Якою є роль Ассоциации розв'язання місцевих проблем самоурядования Однозначно. Это вопросы управления, вопросы Регулирование законодательных актов, потому что местное соправление в рамках государства работает. И вопрос в этом э, сложно городу Никополю презентовать и лоббировать свои интересы в Верховной Раде, да, в кабинете министров. Сегодня ассоциация этими занимается. Вопрос юридического сопровождения, вопрос обучающей программы, вопрос э, взаимодействия с другими государствами. В качестве Вот у нас мы работаем в программе там, канадский муниципалитет, у нас есть программа, которая обучающая, эффективная, плюс финансирование выделяется. То есть однозначно очень серьезная организация, очень полезные мероприятия и очень эффективное участие. Да? То есть сегодня не на, не на словах, а на деле происходит, ну, не знаю, может быть нехорошее слово, может быть, в принципе нормально, я считаю, лоббирование интересного в местном самоуправлении во всех направлениях жизни государства. И с точки зрения местного самоуправления это прекрасно. Сегодня четко города могут говорить через, свою, через ассоциацию, через своих представителей, что им нужно, как им нужно. И сегодня это вопрос, это видение сегодня всей Украины, да, и к этому прислушиваются. И вопрос это реализуется, тем более, очень мы знаем, много мэров, бывших мэров находится сегодня в Верховном Свете, занимают ответственные площадь, э -э посады, да, и вопрос они к этому прислушиваются. Поэтому очень серьезно подходим к взаимодействию в рамках этой организации. Я практически постоянно принимаю участие. Город мы постоянно в этом участвуем. И вот эта координація дійсно очень полезна для городов, в частності для Нікополя. Дякую за змістовне інтерв'ю. Нагадаю, це був Нікопольський міський голова Руслан Токар. Виготовлення цього матеріалу стало можливим завдяки допомозі американського народу через Агентство США з міжнародного розвитку. USAID. Викладена інформація не обов'язково відображає точку зору Агентства США з міжнародного розвитку або уряду США. На цьому выпуск завершено. Дякую вам за увагу. На все добре.